одному, а с друзьями. Особенно, если уборка не делалась в прошлую субботу. И в позапрошлую. Да что говорить, и позапрошлую тоже. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Это нужно? Конечно. Понятно. А вот это? Обязательно. Ух ты! Чего там такое? Что там такое? Вот, чего нашел. Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок, вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может снова потреблять дрова. А электричество оно дает? Знает, ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Вот! О, замечательный экземпляр. Ein момент. Bitte, энергия ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка. Не горит. А может, без ветра обойдемся?